Всем привет, с вами Данил Давыдов. Сегодня мы будем играть в «Построй корабль и найди сокровища». Но не так все просто. Мы создадим собственный двигатель, где надо только будет поворачивать, повороты делать. Я такой скин специально сделал маленький, чтобы было удобнее. Поэтому сейчас мы сделаем наш собственный двигатель. Не знаю, сколько вы там блоков это делаете, но я буду делать его в 5. Ну, можем просто сколько вы захотите в блок. Но я делаю обычно так. Может это с генератор подключить? Не, я лучше буду старым способом делать. Мы потом попытаемся новым. Я сделал эту штуку. Мы прикрепляем так. Я убираю эти 2 блока. Делаю так. Стулья не закончится. И убираем до последнего одного. Потом я делаю так, чтобы было получше закреплено. Я так сделал. Потом сейчас подождите. Потом делаю вот эту штуку. И смотрите магию. Смотрите. Смотрите, как я быстро. Я Соник. Пиу, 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 пиу. Я Соник. Пиу. Это знают, кстати, те, кто в эту игру 2 года играет. Миу-миу. Я на другом аккаунте играл в эту игру 2 года назад. Там 2 года назад заломали ее. Пихнули из этого модератора не дал чипку наполовину админа, что взломанный аккаунт как-то я вернул. Поэтому надо быть осторожным. Двигатель очень слабый. Ну, чтобы его укрепить, видите, все ресурсы его укреплять, чтобы его сделать сильнее. Чтобы он не сломался, и ваш двигатель и не поломался, и вы быстро прошли. Потому что если он поломается, вам надо 1 час ехать. А с помощью моего туториала вы сможете ехать прям быстро. Быстрее, чем эти штуки пока пролетят. Главное, чтобы этот насос не сломался, который откачивает мой двигатель. Вот этот, по длинную палку. Тут вам будет изи пройти, если пока ничего не случится плохого. Если он генератор сломается этот, либо насос сломается, а мы капздец. Давай. Так, о. Не хочу. Не буду. Нет.
Нет! Всё. Сейчас приду, похую все. А, я забыл, что вот так можно сделать и все. Вы бессмертные. А не сработало. Океан. Зато вы смотрите, сколько вы золота вы можете получить. Эффективно, быстро и все сделано. Сейчас я с роботом тут подключусь к мозгам его и буду ему управлять. Я уже разгрузился в эту хрень. Извините, но у меня нет ресурсов. Просто посмотрите, все блоки были искачены. Тут вообще капец. Ничего не объяснишь. Тут то же самое. Вот чипы тоже. Чипы не обязательно ставить. Я просто их по приколу поставил, потому что я не знаю, что чипы делают в новом обновлении. Ну, сейчас будем проверять. Раз, два, три. Ах, я забыла закрепить. Стой, стой, стой. Стой. Фух. Извините. Ну что я могу сделать? Сейчас будем закреплять. Извините за задержку, чиню генератор. Монстр выезжает. Ты что у нас тут делаешь на моем огороде? Быстро вали. То сейчас разрушит тебя на куски. Ну фух. Генератор, право у него, который он хотел украсть. Ну ладно. Поехали. Чип. Сейчас. Господи, что он повалялся, он из-за этого он не работает. Вообще показал, как он работает, поэтому видео заканчивается. Всем пока, с вами был Данил Давыдов.